Вікенд Експрес і ви дивитесь рубрику мікрофон. Сьогодні ми завітали до клубу одного з партнерів нашої програми і запитуємо вас, що все ж таки важливіше робота чи кохання? Ходімо Які найважливіші е, вчинки ти робив заради кохання. Кольця за ладеятеріл цвіти. Красивий букет цвітов, пару красивих слов. Только действительно от души. Добре. Вот, ну, а это я... такой, ну, это как бы ну, такой поступок. А есть такие поступки, которые просто словами не объяснить. Ради любви я бросила работу и уехала за 3000 километров. Хотел залезть на крышу. В последний момент передумал. Я одного разу отружилась. Але от досить. Я чекала хлопця два роки. Поступки могут быть разными. Главное это доставить человеку э, счастье и наслаждение. Заплатила за лимузин, сказала его адрес, он туда приехал, он был в шоке. Я не умею любить. Нужно все делать заради любви. Вже те, что я якось поступаюся в деяких речах своей любовью, с подарунком для коханы был для сюрпризом – прыжок с парашютом. Ради своей любимой уехать в новогоднюю ночь в другой город, лишь бы просто отпраздновать Новый год с нею. Якиная а важливейшая вчинки ты работил, например, за работы. Если тебе действительно работа нравится, ты отдаешься ей полностью. Пускай добросовестно работал, чтобы чего-то добиться. Я ездила в командировке в течение года, меня не было дома по месяцу два-три. За работы я готова на все. Быто такое мнение, что вот, э, люди карьеристы, они переступают через людей, да, там идут по головам. М могу сказать, что я такого делал, но в принципе. Да, наверное, я такое делал. Я просто шаровик-сатейник. Я руками показывала такие вещи. Работа без выходных это... Я пишу музику. В принципі, всі телевізійники, вони всі йдуть на якісь жертви. Це родина, це особисте життя, це вільний час, тому що вся моя робота це весь мій вільний час це моя робота. Приходила вовремя на роботу. Виходив в свої вихідні, в суботу та неділю. Просто кинуть отак всі діла і уїхати працювати. что вот это выбор рады. Что важно? Не, ну, конечно, любовь будет крепче. Наверное, любовь, работа. По-любому найдется. А вот любовь может быть раз в жизни только. На самом деле, это не имеет значения. Самое главное, чтобы это приносило удовольствие, искренне А будет это любовь, работа или что-либо еще. Это не имеет значения. Работа. Не ведитесь на любовь. только работа. прошли определенные события в моей жизни, что я понял, что нет. Работа это не главное. Для нас девушек важнее компания. Работа. Конечно, любовь. Да. Любовь это все. Все-таки важливейшая работа. На певно важливейшее все-таки кохание. Это была рубрика «Микрофон» и сегодня мы дизнавались ваши думки с приводу коханья и работы. А «Викенд Экспресс» тревая.